Всем привет, с вами я, и вы на моем канале. Сегодня мы будем продолжать проходить метель. Начинаем. Вырасти главу, чтобы начать играть. Юджин. Мы прошли первые две главы, Алан и Эмили. Начинаем. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Рекламы еще не хватает. Реклама прошла, начали. Быстро. Теперь что здесь? Отключим. Собака. Вот. Я... Там рыб. Капкан. Сюда. Заметил. Лучше капканов не будет. А чё? А, это ключ от вот этой вот. Нужно вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так. Заходим. Вышел за дом. Пока. Чаем. Можем даже не через кнопку. Сачки. Подожди. Проверять это. Ладно.
Погнали. Электродверь, это означает... Точно ключ на место. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Давай иди. Смотри. Ага. Конечно. Я даже знаю, куда нужно. Отвечаю свет. Я походу знаю даже, где находится ключ, ручка, чтобы обезвредить дверь эту. Так, куда ты пошел? Так, погоди. Куда ты смотришь? Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Мне показалось, я куда-то повернулся в голову, из-за этого я испугался очень жестко прям. Давайте просто... Куда ты пойдешь? Не, он пошел к электродвери. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, надо было, когда закрывает, он звенит. Когда открывает, он не звенит. Где логика? А, точно, есть же такие спауны, вспомнил. Ну-ка. Что? Отличное место, чтобы спрятаться. Да. Да. А так можно было, что ли? А так можно было, что ли? Дверь не звенит. Имба. Я обожаю этот респаун. Это имба. Это сохранить. Да. Вот просто.
если я закрою, скорее всего, он закроется. Что это? Где логика? Не баг, что ли, произошел? Вы видели такое вообще? При открытии не звенит, а при закрытии звенит. Это только у маньяка такое должно быть. А у меня вообще нет. Еще скажите, что у меня клетка не закрыта, из-за этого не может. Че он в этот идет опять? Что я там сделал? Ну что? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? Вроде всё на месте. Если я сейчас открою, он будет звенеть. Это я знаю точно. Надо вот сюда. Нам нужно вот сюда. Зараза. Если нет, Риона. А, вот ключевичка. Забываем. Есть что не есть стекло. Ну, так не надо снять. Что, он в эту комнату пошел? Да. Так, погоди-ка. Ну, здесь все шкуры забрал, ничего страшного. Я не знаю, что это. Он не заметит. А здесь капкан есть. Здесь аж 3 капкана на этом капкане. Оп, металлическая рукоятка. Металла. То есть теперь нам нужно пойти за... Какого черта? Я чердак закрыл, это все закрыл. Сейчас пройдем уже, ребят. Давай, что ты знаешь? А, ну здесь я уже ничего не сделал. Будем отдыхать. Что-то здесь не так. Что здесь? Вроде все на месте. Давай, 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 давай на всех раздавай. Куда иди? И сейчас можно уже можем. Так, теперь нужно спрятаться.
прятаться. Сейчас нужно попасть собаке 2 раза, чтобы маньяк быстро пришел. Моя нога! Моя нога! Надо заберечь его, когда он покинет свой. А ну, заткнись! Сразу 8 секунд начались. А где? Подожди. Да. Решил поиграть в прятки! Давай. Все, я убежал. На этом я буду заканчивать. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был я. Всем пока.